Поздравляю с победой. А в какой момент ты почувствовал то, что он под ключ? На секунду пятую, седьмую. Я думал, что терпит. Почему не сигнализировал рефери? Я или он? Ты. А что, знаете как, я не хочу отвлекаться, я хочу доделать работу. Зачем сигнализировать, а вдруг он не выключил? По моим ощущениям было, что он все. И там люди да не, Александр, он нормально, он еще, Александр же не сдается, славится своим характером, да? И все говорят, не, он нормально. Блин, надо делать до конца и все. Я слышу храпить, все. И уже судья говорит, с той стороны там судья, по-моему, говорит, все, вот, выключай, камеру,